Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Namaham Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamiti Namine Namaste Sarasati Devi Korvani Precharine Nirvisesha Sanyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavan Ebyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading Nectar of Devotion, Chapter 4, entitled Devotional Service Surpasses Liberation. We had just heard a verse spoken by Lord Indra, who was trying to pacify Lord Nrisingadev, who was in a very angry mood after having killed Hiranyakashipu. All the different demigods had come to offer prayers to try to pacify Lord Nrisingadev. So Indra was making, Lord Indra, King of Heaven, was making his attempt to pacify Lord Nrisingadev, saying, telling him that everything actually is his. Nothing is, Lord Indra, although he's the King of Heaven, said, nothing's really mine, doesn't belong to me. It's all, everything is yours, all belongs to the Supreme Lord. И в этих своих молитвах Господу Насимхадева он говорит, нет, ничего не принадлежит мне, все принадлежит тебе, Верховному Господу. So go ahead, read. Итак, продолжаем. Плохо слышно, да? Сейчас попробую звук увеличить. И если эхо есть, то, пожалуйста, выключите микрофон и проверьте все. Спасибо. Продолжаем. Похожие слова есть в шестой песне Бхагаватам 11.25. Sorry. Смысл этих слов Индры в том, что ни одно живое существо, начиная с Брахмы и кончая ничтожным муравьем, не предназначено для наслаждения материальными богатствами. Предназначение живых существ – приносить все в жертву Верховному Владыке, Личности Бога. Когда они поступают так, все блага сами собой приходят к ним. Уместно снова привести пример с разными частями тела, участвующими в добывании пищи и приготовлении ее, чтобы в конечном счете она досталась желудку. И после того, как еда попадает в желудок, все части тела одинаково наслаждаются тем, что приносит телу пища. Подобно этому, долг каждого удовлетворить Верховного Господа, что само по себе принесет удовлетворение всем. All right, so Lord Indra is describing that the proprietor, the supreme proprietor, is the personality of Godhead, and all opulence is meant for his enjoyment. Господь Индра здесь говорит, что Верховный Управляющий – это Верховный Господь, и все богатство принадлежит Ему. Material opulence can bewilder us. We become very attached to enjoying comforts and luxuries. But this is illusion. Nothing is actually ours. И материальные богатства, они очень сбивают нас с толку, мы становимся привязанными с ним, но они на самом деле не являются нашими. But everyone, according to their karma, are given different facilities. Some people are given more than others.
Но существуют различные кармы, и одним людям дается больше, чем другим. We have to understand all wealth is actually meant for the service of the Supreme Lord. И мы должны понимать, что все наше богатство на самом деле предназначено для служения Верховному Господу. Srila Prabhupada described the proper use of wealth is to construct a nice temple for the worship of the Lord. Srila Prabhupada объясняла, что правильное использование богатства — это строительство храмов для поклонения Господу. We always in material life we have this problem of wanting to enjoy. Guru Maharaj, would you repeat please once again? In material life, due to our conditioned nature, we're always thinking about enjoying. We want to enjoy because that's the nature of the Supreme Lord, Krishna. Krishna is the supreme enjoyer. And we also want to enjoy. И в материальной жизни мы все стремимся наслаждаться, поскольку такова наша природа, такова природа Верховного Господа, и мы также стремимся следовать этой природе наслаждения. So from Krishna consciousness we learn that real enjoyment is in serving the Supreme Lord, not trying to enjoy independently. Из сознания Кришны мы учимся тому, что настоящее наслаждение, оно возникает в служении Верховному Господу, а не в удовлетворении, а не в наслаждении, независимо от Него. And Srila Prabhupada gives the example, when you feed the stomach, the energy is distributed to all the parts of the body. И здесь Шрила Прабхупада приводит пример, когда мы наполняем желудок, энергия достигает всех частей тела. In the same way, when we satisfy the Supreme Lord, then all of the parts and parcels of the Lord also become satisfied. И подобным же образом, когда мы удовлетворяем Верховного Господа, все его мельчайшие частички также становятся удовлетворенными. So this is enjoyment in service. By serving, by connecting to the Supreme Lord through service, we can actually enjoy. Таким образом, это наслаждение приходит через служение, и только таким образом, служа Господу, мы можем наслаждаться. But if we try to enjoy independently, then this is like being a thief, taking what is not actually ours. Но если мы пытаемся наслаждаться независимо от Господа, то такие действия подобны действиям вора, когда мы берем то, что не принадлежит нам. Srila Prabhupada was in USA, and one professor came from a university. He was a professor in Hindu studies and came to meet Prabhupada. What studies? Hindu. И однажды, когда Шрила Прабхупада уже приехал в Америку, в Соединенные Штаты, он встречался с одним профессором, который преподавал хинди. So the man came in and immediately began to condemn Lord Krishna. Микрофон, дорогие все. Would you repeat please once again, Guru Maharaj? The man came into Prabhupada's room and immediately began to criticize and condemn Lord Krishna. И этот человек пришел в комнату Прабхупады и тут же с порога начал критиковать Шрилу Прабхупаду и Кришну. And he said, how can you worship someone like Krishna who is an adulterer? Meaning an adulterer means a man who has more than one wife. Он начал говорить, как вы можете поклоняться человеку, который является многоженцем. But Prabhupada
turned to the man and said, "It is you who are wrong." He said, you're a married man, right? You have a wife and you're enjoying her." He said, "All women belong to Krishna." И Шрила Прабхупада повернулся к нему и сказал: "Это вы не правы. Вы же женаты, и у вас есть жена, и вы наслаждаетесь ей, но на самом деле все женщины принадлежат Кришне." So we have to correct our understanding. We have to understand everything that we see, it belongs to Krishna. Поэтому мы должны очень четко понимать, что все, что мы видим, принадлежит Кришне. All the ladies are Krishna's energy, just as all the men. We are also Krishna's energy. We're all men for service to Krishna. Все женщины принадлежат Кришне, так же как и все мужчины принадлежат Кришне. Все это является его энергией, и мы все предназначены для служения ему. But because we are conditioned, we always try to enjoy independently of Krishna. Но поскольку все мы обусловлены, мы пытаемся наслаждаться независимо от Кришны. And when we are independent of Krishna, then we get problems. И когда мы независимы от Кришны, мы получаем проблемы. Just like somebody steals something, they get problems. The police will come and arrest them. Это подобно тому, как если кто-то что-то украдет, то тут же... Ридхарана Прабху, выключите, пожалуйста, микрофон, спасибо. Это подобно тому, как когда человек что-то крадет, то он тут же обретает проблемы, поскольку в его дом приходит полиция. Okay, go ahead, read some more. Аналогичный стих есть также в 8-й песне Шримад Бхагаватам 3.20. Гаджендра говорит: «О мой Господь, никогда раньше мне не доводилось испытывать трансцендентное блаженство преданного служения Тебе, поэтому я обратился к Тебе с просьбой. Однако я знаю, что Твои чистые преданные, которые служат лотосным стопам великих душ, освободились от всех материальных желаний, всегда погружены в океан трансцендентного блаженства, и потому всегда находят удовлетворение только в том, что воспевают Твои благие качества. И мне зачем молить Тебя о чем-либо или стремиться к чему-либо еще?» All right, so Lord Gajendra, we're hearing from Gajendra, the king of elephants, who was saved by the grace of the Lord. Итак, здесь мы читаем о царе слонов Гаджендре, который прославляет величие Господа, милость Господа. So Gajendra had been in great distress because he had been attacked by the crocodile. И Гаджендра находился в очень сложной ситуации, поскольку на него напал крокодил. Now, an elephant is very powerful, but still, when the crocodile is in the water, the crocodile is more powerful. И слон — это очень сильное животное, очень силен, но однако, когда крокодил находится в воде, он становится более сильным. So they were fighting in the water. Gajendra had been bathing in that lake, and at that time crocodile had come and attacked Gajendra. И Гаджендра принимал омовение в озере, и к нему подплыл крокодил и напал на него. And Gajendra was fighting with the crocodile for a very long time. The crocodile had the grip of Gajendra's leg in his jaws, and he wouldn't let go. И они сражались очень долгое время. Крокодил хватал Гаджендру за ноги, он трепал его и не отпускал его. So Gajendra was in a helpless condition, and he prayed to the Lord to save him. И Гаджендра находился в очень беспомощном состоянии и молил Господу спасти его. We know in the Bhagavad Gita, Krishna describes four reasons why people surrender to Him.
И в Бхагавадгите Господь Кришна описывает четыре причины, почему люди предаются ему. Lord Krishna said, four kinds of pious people surrender unto me. Though one is those who are in distress. И Кришна говорит, что четыре типа людей предаются мне. Первый тип – это те, кто находится в страдании. Maybe the distress is the most common reason for people coming to Krishna consciousness. И страдание – это наиболее распространенная причина, которая побуждает людей приходить в сознание Кришны. We know there's so much suffering, there's so much distress in material life. В материальной жизни очень много страданий и проблем. So Gajendra had been in great distress and he prayed to the Lord to save him, but he regretted. But? He regretted. After praying to the Lord, he regretted that he had asked for some favor from the Lord. И Гаджендра также испытывал невыносимую боль. Микрофоны, пожалуйста, дорогие преданные. И Гаджендра также испытывал невыносимую боль, и потому он взмолился Господу. Но после того, как он произнес свою молитву, он разочаровался. Он очень сожалел о том, что ему пришлось просить Господа о чем-либо. Yeah, the four devotees who surrender to Krishna are not pure devotees. They have desires. И преданные, которые предаются Господу, они не являются чистыми преданными, у них есть желания. But Gajendra is saying pure devotees have no material desires. Но Гаджендра говорит, что чистые преданные не имеют материальных желаний. They are so satisfied engaging in devotional service. Он настолько удовлетворен, будучи занятым преданным служением. So they don't mind any material condition. It doesn't bother them. Что он не беспокоится о том, что происходит вокруг, о том, в каких условиях он находится. Его это не волнует. They just want to glorify the Supreme Lord and speak about His wonderful characteristics. Они лишь хотят принадлежать Верховному Господу и рассказывать Его удивительных качествах. And they accept all the material conditions, all the distress. They will accept all that. It won't disturb them. И они принимают все те материальные условия, которые их окружают, и они их уже не беспокоят. Because they're experiencing so much pleasure engaging in the service of the Lord. Поскольку они испытывают великое удовольствие в служении Господу. Go ahead, read some more. В 9 песне Бхагаватам 4.67 Господь Вайкунтхи так отвечает Дурваси Муни. Преданное служение доставляет моим чистым бхактам такое удовлетворение, что они не стремятся даже к пяти ступеням освобождения, слиянию со мной, обитанию на моей планете, владению моими богатствами, обладанию телом, подобным моему, и непосредственному общению со мной. Их совершенно не привлекают даже эти формы освобождения. Почему можно судить, как мало их заботит материальное богатство или материальное освобождение? All right, so this is Durvasa Muni being instructed by the Lord of Vaikuntha, Lord Narayana. Итак, это наставление Господа Вайкунтхи Нараяны, которое он давал Дурваси Муни. Дурваса Муни had committed a great offense against the devotee Maharaj Ambarish. Дурваса Муни совершил великое оскорбление возвышенного преданного Махараджа Амбариша. And he had created a demon which he thought was going to destroy Maharaj Ambarish. Он сотворил демона, который должен был уничтожить Махараджа Амбариша. But that demon was destroyed by Lord Vishnu's Sudarshan Chakra. Но Сударшана Чакра Господа Вишну уничтожила этого демона. And the Sudarshan Chakra was chasing Durvasa Muni. И затем Сударшана Чакра последовала за Дурвасой Муни. So Durvasa Muni ran away, and he went
to see, he went to Lord Brahma, he went up to Brahma Loka and he asked Lord Brahma to protect him. But Lord Brahma said, I cannot do anything to help you. И Дурваса Муни пустился на утек, он достиг обители Господа Брамы и взмолился, обратился к нему с просьбой о защите, но Брама ответил, я не могу помочь тебе. So Дурваса Муни was a powerful yogi and he could go out of the material world. And he went out of the material world, he went to Kailash, the abode of Lord Shiva, and he asked Shiva to protect him. Очень йоги, который мог выходить за пределы материальной вселенной, и потому, покинув материальную вселенную, он отправился на Кайлаш, в обитель Господа Шивы, и обратился к нему с просьбой о защите. But Lord Shiva said, I'm sorry, I can't do anything to help you. I'm powerless against this Sudarshan Chakra of Lord Vishnu. И Господь Шива ответил, прости, но я не могу здесь тебе помочь, я полностью беспомощен перед Сударшана Чакрой Господа Вишну. So then he went, he was so powerful, Дурваса was so powerful, he went into Vaikuntha to see Lord Vishnu himself in Vaikuntha. И Дурваса был настолько могущественным, что смог отправиться на Вайкунтху и встретиться с самим Господом Вишну. And Lord Vishnu also tells Дурваса Муни that I cannot help you. И Господь Вишну тоже ответил Дурвасе Муни, что не может помочь ему. But Дурваса said, it's your Sudarshan Chakra, you should be able to control it. Но Дурваса ответил, это же твоя Сударшана Чакра, ты же должен иметь способность контролировать его. But Lord Vishnu tells Дурваса, you have offended my devotee, you have to get forgiveness from the devotee first. Но Господь Вишну ответил, ты оскорбил моего преданного, и прежде всего ты должен попросить у него прощения. And then Lord Vishnu began to glorify his pure devotees. И затем Господь начал, Вишну начал прославлять своих чистых преданных. The pure devotees are even more powerful than Lord Vishnu. Чистые преданные даже более могущественные, чем Господь Вишну. Lord Vishnu can tolerate offenses against himself, but he cannot tolerate offenses against his devotees. Господь Вишну может терпеть оскорбления по отношению к себе самому, но он не терпит оскорблений по отношению к своим преданным. We give the example that we can tolerate the heat of the sun on our head. But we cannot tolerate the heat on the sole of our feet. Здесь мы приводим пример, что мы можем терпеть жар солнца, которое светит на нашу голову, но мы не можем терпеть жар, который прикасается. To our feet, what the sole, you know, the bottom part of the foot, the under, the part which walks on the ground. Но мы не можем терпеть жар, который соприкасается с нашими стопами. If you're in India in the summer time, and you may be walking, so if you walk barefoot, then the ground is very, very hot. Например, когда мы едем в Индию, то там летом очень-очень жарко. Если мы идем без обуви, то ступням очень-очень горячо. So it's unusual that we can tolerate the heat of the sun on our head, but not on our feet. Таким образом, мы можем терпеть жар солнца, которое печет нашу голову, но не можем терпеть тот же жар, который обжигает наши стопы. Of course. The ground has been absorbing a lot of the heat, so the ground becomes very, very hot. И земля поглощает очень много жара, и поэтому становится очень-очень горячей. And to walk on the ground with barefooted,
then it can be very painful on this, on the bottom part of the foot. И если идти по такой раскаленной земле без обуви, то это будет очень болезненно для наших ног. So the devotee represents the lotus feet of the Lord. И преданные представляют собой лотосные стопы Господа. The pure devotees have taken shelter at the lotus feet of the Lord. Чистые преданные принимают прибежище у лотосных стоп Господа. We offer our prayer to our spiritual master, Nama Om Vishnu Padaya, Vishnu Padaya, Krishna Pastaya Bhutale. We offer our respects to Bhaktivedanta Swami, who is very dear to Lord Krishna, because he's taken shelter at the lotus feet of Krishna. И мы выражаем в этой молитве свое почтение Бхактивиданте Свами, который принял прибежище у лотосных стоп Господа. So if we offend the pure devotees, it's like an offense against the lotus feet of the Lord. Если мы оскорбляем преданных, то это оскорбление приравнивается к оскорблению лотосных стоп Господа. So Lord Vishnu is describing the nature of these pure devotees, how they are so satisfied to do devotional service. И Господь Вишну описывает природу этих чистых преданных, насколько они удовлетворены в служении Господу. And they're not even interested in liberation. И их даже не интересует освобождение. There are five different kinds of liberation. Существует пять различных видов освобождения. One of them, one kind of liberation is to become one with the Lord, to merge with the Lord, what is called Sayujya Mukti. И одно из них — это освобождение, которое называется Sayujya Mukti, слияние с Господом. So, devotee will never accept that kind of liberation. И преданные никогда не принимают такого рода освобождения. He knows that there's no opportunity to do devotional service in that condition. Они знают, что в таком состоянии невозможно заниматься служением Господу. But that kind of liberation is what the Mayavadis are trying, or the Gyanis, these people, they're trying to achieve that. For them, that is their goal. Но это тот вид освобождения, к которому стремятся Майявади. И гьяни — это та цель, которую они стремятся достичь. So this is, that is actually material liberation. It's not actually spiritual liberation. И на самом деле это материальное освобождение. На самом деле оно духовным не является. However, there are four other kinds of liberation. Однако есть и четыре других вида освобождения. Mentioned here. Living on the planet of the Lord, having the opulences of the Lord, having the body features like the Lord, and being an associate with the Lord, being friendly with Him. Обитание на планете, на которой обитает Господь, владение богатствами Господа, обладание телом, подобным Господу, и непосредственное общение с Господом, то есть дружба с Ним. So the devotee doesn't actually desire these kind of liberation, but if the Lord gives it to him, he may accept it. И на самом деле преданный не стремится к этим видам освобождения, но если Господь одаривает преданного таким освобождением, то он принимает его. But they have no particular desire to get it. And they have no desire for any kind of material opulence either. Но в действительности преданные не имеют таких желаний и также не стремятся к достижению материального богатства. The opulence, what we consider opulence of the material world, is insignificant to the pure devotees of the Lord.
И богатство материального мира, оно не важно, становится неважным для чистых преданных Господа. So Lord Chaitanya prays that he doesn't want wealth, he doesn't want to have many, a lot of followers, and he doesn't want people praising him. He just simply wants devotional service, birth after birth. И в своих молитвах Господь Чайтанья говорит: я не хочу ни богатства, ни женщин, ни последовательных, я хочу лишь преданного служения, жизнь за жизнью. So Lord Chaitanya is also not asking for liberation. It's not important for a devotee, because a devotee is so happy, so satisfied in devotional service. И Господь Чайтанья также не просит об освобождении, поскольку преданный очень счастлив в преданном служении и удовлетворен им. So sometimes, you know, due to our conditioned nature, we're thinking, well, I need more money, or well, I need to be married, or well, I need another child. We're thinking so many things will help us, will make us satisfied. Иногда из-за нашего обусловленного состояния мы думаем: мне нужно больше денег, мне нужна жена, мне нужен еще один ребенок, и мы думаем, что обретя все это, мы станем удовлетворенными. We're thinking, well, the last marriage was not very good, but I think the next marriage will be better. We're thinking like this. И мы думаем: ну, прошлый брак, конечно, был неудачный, но следующий будет лучше. But we should understand the real happiness comes in devotional service. It doesn't matter about our material situation. Но мы должны понимать, что истинное счастье приходит из преданного служения, и оно не зависит от нашей материальной ситуации. No amount of we may try to adjust our material life, it will not satisfy us. It will not make us happy. Мы можем стараться улучшать свою материальную жизнь, но она не сделает нас счастливыми. What will make us actually happy is when we fully engage ourselves in Krishna consciousness. То, что в действительности делает нас счастливыми, это полное вовлечение в сознание Кришны. Go ahead. Аналогичное утверждение есть в 10-й песне Шримад Бхагаватам 16.37. Нагопатни, жены змея Калии, молят Господа: «О наш Господь, пыль с твоих лотосных стоп обладает удивительными свойствами. Любой, кому выпадет удача коснуться ее, избавляется от малейшего желания достичь райских планет, господствовать над всеми планетными системами, обрести мистические совершенства йоги и даже освободиться от материального существования. Иначе говоря, тот, кто поклоняется пыли с твоих лотосных стоп, становится совершенно безразличен ко всем другим достижениям». Okay, so prayer offered by the Nagapatnis, who are the wives of this Kaliya serpent, famous pastime. И здесь приводятся молитвы Нагапатни, жен змея Кали, это мы знаем, и очень знаменитая лила. So, Kaliya was a very powerful serpent with many hoods, and he was very poisonous, and he came to live in the Yamuna River. И Калия был очень могущественным змеем, был очень ядовитым, и он появился в Ямуне, чтобы жить там. He came to the Yamuna River because he knew that if he was there in the Yamuna River, Garuda could not touch him. И он перебрался жить в Ямуну, потому что знал, что если он будет обитать там, то Гаруда не сможет даже прикоснуться к нему. Garuda is the bird carrier of Lord Vishnu, and he's the king of birds. He's very powerful. И Гаруда — это тот, кто носит на себе Господа Вишну, и он является царем птиц.
So some birds, they like to get snakes. They like to eat snakes. И некоторые птицы любят поедать змей. So this Kaliya serpent, he was afraid of Garuda, so he came there to the Yamuna River. И этот змей Калия, он боялся Гаруды, и поэтому он прибыл, поэтому он появился в водах Ямуны. He knew there was a curse against Garuda, that he could not come to the Yamuna. Потому что он знал, что на Гаруде решит проклятие, согласно которому он не может появиться над Ямуной. What happened was one day Garuda took a big fish from the Yamuna River. Однажды Гаруда поймал в Ямуне большую рыбу. So when Garuda took that big fish from the Yamuna, at that time there was a yogi meditating in the bottom of the Yamuna. The yogi was called Sobari Muni. И в этот момент йоги, в тот момент, когда Гаруда схватил эту большую рыбу из Ямуны, в этот момент там же на дне Ямуны медитировал йоги, которого звали Субари Муни. So when Subari Muni, who was sitting meditating in the bottom of the Yamuna, saw the Garuda take the big fish, he was very upset and he felt very bad. And he cursed Garuda that if he ever comes here again, he will die. И когда Субари Муни, медитируя на дне Ямуны, увидел этого Гаруду, который схватил рыбу, то он проклял его, что если он еще раз появится над Ямуной, то он умрет. So because Субари Муни put a curse on Garuda, and Garuda is a great devotee, it was a great offense on Субари Муни's part. And because of his offense, he fell down. Offense against Garuda. Yes. И поскольку Гаруда был очень великим преданным, таким образом Субари Муни нанес очень серьезное оскорбление ему, и он пал. Garuda is a bird, so he's allowed to eat fish. Гаруда это птица, и поэтому ему позволено есть рыбу. So Subari Muni did not give proper respect to Garuda, and because of that he fell down from his position as a great yogi. И поскольку Субари Муни не выразил почтения Гаруде, то он пал со своего положения великого йоги. And Garuda, he did not need to accept the curse, but he thought, anyway, he's cursed me, let it be. So Garuda decided, I won't go to Yamuna anymore. I can get fish other places. И Гаруда мог не принимать этого проклятия, но он подумал, ну что ж, пусть так и будет, я не буду больше прилетать на Ямуну, но есть много других рек, где я могу ловить рыбу. So because Garuda couldn't go to Yamuna, Kaliya heard about this, so he went there and he decided he will go and stay in the Yamuna. И змей Калия, услышав о том, что Гаруда не может прилетать на Ямуну, он сам отправился туда и решил там поселиться. But because Kaliya was staying there, all the cows they couldn't drink water in the Yamuna, because Kaliya had poisoned all the water from his poison. So the cows couldn't get water to drink. Но поскольку Калия жил в Ямуне, то коровы не могли пить оттуда воду, поскольку вода была отравлена ядом калия. Kaliya was so powerful, there was so much poison coming from his body, that even the bird would fly over if they would be affected by the poison. И калия был настолько могущественным, так много яда исходило из его тела, что даже птицы, пролетающие над Ямуной, также подвергались этому эффекту отравления.
So Krishna came there and he saw the situation and he decided he had to deal with this Kaliya serpent. И Кришна, придя туда, понял всю ситуацию и решил, что он должен разобраться с этим змеем Калией. So Krishna jumped into the Yamuna and Kaliya serpent immediately grabbed Krishna in his coils. И Кришна прыгнул в Ямуну, и тогда змей Калия тут же заключил его в свои кольца. The Kaliya serpent had many hoods, and these different hoods were all coming from different tentacles or different like arms of the serpent, and they grabbed Krishna and bound him up. И у змея Калии было множество голов, множество капюшонов, и он этими капюшонами скручивал Кришну. And for a very long time, Krishna was in the bottom of the Yamuna, in the clutches of the Kaliya serpent. И через какое-то время Кришна was on the bottom of the Yamuna. Yeah, inside the Krishna. Кришна оказался на дне Ямуны. So Nanda Maharaj, Mother Yashoda, and all the people of Vrindavan, they were all crying that, oh, Krishna's in the Yamuna, Kaliya's got Krishna, oh no, our son is going to be killed by this Kaliya. И Нанда Махарадж, мама Яшода, и все жители Вриндавана, они все плакали, о нет, как же мой сын, он оказался в Ямуне, его убьет этот Калия. They were all feeling the separation from Lord Krishna because Krishna was there in the bottom of the Yamuna, and they thought for sure Krishna's going to die, he must be dead, he's been in the water so long, under the water. И они чувствовали разлуку с Кришной, который находился на дне Ямуны, и они думали, что он умрет, поскольку он так долго пробыл под водой. So all the devotees of Vrindavan were feeling the separation from Krishna. Все преданные Вриндавана чувствовали разлуку с Кришной. And Krishna was allowing them to experience this ecstasy of love in separation. И Кришна позволил им почувствовать, испытать этот экстаз любви в разлуке с Кришной. But then Krishna broke out from the coils of the Kaliya serpent and he came up and he danced on the hoods of the Kaliya serpent, kicking the different heads of the Kaliya serpent with his lotus feet. Но затем Кришна освободился из колец змея Калии и взмыл на поверхность и начал перепрыгивать с капюшона на капюшон змея Калии и бить его своими стопами, его по головам. So this Kaliya serpent had his wives with him. He had many wives. They're called the Nagapatnis. И у змея Калии было много жен, их звали Нагапатни. So the Nagapatnis, they saw how their husband was being kicked by Krishna. And they offered prayers to Krishna. И жены Калия видели, как Кришна избивает их мужа, и они взмолились Кришне. And they said, you know, that our husband must be very sinful because he has this terrible body of a big snake, poison snake. И они говорили, наш муж должно быть очень греховный, поскольку у него он обладает телом ядовитого змея. But somehow he must have done something very wonderful because he's so fortunate to have contact with your lotus feet. Но каким-то образом у него есть удача, поскольку он соприкасается с твоими лотосными стопами. Because Krishna's lotus feet are dancing on the head of the Kaliya serpent. So he's getting the dust from the lotus feet of Krishna.
Поскольку Кришна танцевал на головах Кали, то Кали получал пыль с лотосных стоп Господа Кришны. So great yogis, great mystics, even great devotees, they're all trying to get the dust from the lotus feet of Krishna. Великие йоги, великие мистики, даже великие преданные, все они пытаются получить пыль с лотосных стоп Господа Кришны. And the Kaliya, the wives of Kaliya, the Nagapatnis, they're saying that somebody who gets that dust from the feet of Krishna, they don't want anything material. They've got everything. They're fully satisfied. И змеи, и жены змея Кали и Нагапатни говорят, что тот, кто получит пыль с лотосных стоп Господа, то ему уже больше, он уже больше не желает ничего материального. Он становится полностью удовлетворен, так как получает все. They don't want to have a big kingdom. They don't want a lot of wealth or any kind of material prosperity. Они не хотят большого царства, они не хотят богатства, они не хотят какого-либо рода собственности. Because they've got this most wonderful treasure, the dust from the lotus feet of the Lord. Поскольку они получают это более драгоценное сокровище, пыль с лотосных стоп Господа. Okay. So, we'll go ahead, read some more. Аналогичные высказывания есть в 10-й песне 87.21, где Шрути, олицетворенные Веды, обращаются к Господу. Дорогой Господь, постичь духовную науку очень трудно. Ты пришел сюда в своем истинном облике специально, чтобы объяснить нам этот труднейший предмет — познание Духа. И потому твои преданные ради общения с освобожденными ачарьями, учителями, оставившие домашний уют, теперь полностью поглощены преданным служением тебе, потеряв всякий интерес к так называемому освобождению. Mm-hmm. All right, so now we're hearing a prayer from the Vedas personified. And this is, you know, this is a very big chapter, coming towards the end of the 10th canto, a very long chapter, where the Vedas personified are offering prayers to Lord Krishna. И сейчас здесь приводится молитва олицетворенных Вед, это очень большая глава в 10-й песне, где олицетворенные Веды возносят свои молитвы. Yeah, everything is personal. So the scriptures are also personal. So these Vedas personified, they're the, like the Shruti Charas. Shruti means the Vedas, the four Vedas are called Shruti. The Puranas, Bhagavad Gita, that is called Smriti. И все является личностью. И также Веды, имеет олицетворенные Веды называют Шрути, и Пураны, и Бхагавадгита — это Смрити. So the Vedas personified, they want to understand more about the nature of the Supreme Lord, because it's not easy to understand the Lord simply from the Vedas. Guru Maharaj, would you please repeat once again? I said, it's not easy to know about the Lord from the Vedas. It's very difficult to understand Krishna from the Vedas. So the Shruti personified, the Veda personified, they want to know more about the Lord. И очень сложно понять Господа, изучая ведические писания, поэтому Веды приняли олицетворенную форму, чтобы узнать о Господе больше. In the Brahma Samhita it's stated, very difficult to know Krishna from the Vedas, but very easy to know him from the devotee. В Брахма Самхите говорится, что очень сложно постичь Кришну, изучая Веды, но очень легко понять его и общаясь с преданным. So these Veda personified people, they also wanted to understand spiritual knowledge better.
И поэтому веды приняли олицетворенную форму, чтобы понять лучше духовное знание. And they desired to also take part in Krishna's Rasa Lila. Они также имели желание принять участие в Расалиле Кришны. And in order to do it, the Vedas personified actually took birth in the families of Brajbasis, and they became gopis in Vrindavan. And as gopis, they could take part in Rasa Lila. И чтобы сделать это, веды приняли олицетворенную форму и родились в семьях Бриджабаси, как гопи. И эти гопи смогли принять участие в Расалиле Господа. So here, in their prayer, they're saying to the Lord that the Lord has appeared before them. So, they understand that the Lord has come before them in order to explain the spiritual knowledge, to tell them about the spiritual knowledge, to understand the soul, to understand spiritual existence. И они говорят о том, что Господь появился перед ними для того, чтобы объяснить природу души, объяснить природу духовного существования духа. Personified Vedas wanted to know how we could chant the pure holy name, which is spiritual, with our material tongue. И олицетворенные веды хотели знать, как они могут воспевать чистое святое имя Господа без материальных, With our material tongue, with a tongue, how can we chant the spiritual name of the Lord? Как мы можем произносить святое имя Господа своим материальным языком? And we say devotional service is spiritual, but how can we use our material body to do spiritual things? И мы говорим, что сознание Кришны, оно является духовным, но как же мы можем делать что-то, практиковать его своим материальным телом? So by the Lord's appearance, by the Lord coming into this world, He has come to teach them and to explain this knowledge. И Господь появляется в этом мире, чтобы объяснить это знание. So the personified Vedas describe how devotees leave their material comforts, they give up their homes to go and associate with the liberated souls, with the acharyas. И олицетворенные веды говорят о том, описывают, как преданные покидают свои дома и идут общаться с ачарьями, освобожденными душами. There's no need to leave home, but if the home is an obstacle to devotional service, then it's better to leave home. Нет никакой надобности покидать дом, но если он является препятствием к преданному служению, то это сделать необходимо. We see people become very attached and entangled in family life, and then it's difficult to find time to devote themselves to spiritual practice. Мы видим, что люди очень привязываются к семейной жизни, им очень сложно выделить время на жизнь в преданности. So sometimes it's necessary to go out from the home, rather than to just stay in the home. Поэтому иногда необходимо, и это будет лучше, покинуть дом, нежели чем остаться там. So the Vedas personified, they saw how some devotees had gone out from their home and they'd taken up devotional service under the guidance of great devotees. И олицетворенные веды видели, как некоторые преданные покидают свои дома и принимают водительство и руководство возвышенных душ.
And now they're fully engaged in devotional service. They're fully satisfied, and they don't even have an interest in liberation. И эти преданные, они теперь полностью вовлечены в служение Господа и полностью удовлетворены, поэтому они даже и не думают об освобождении. One who is actually engaged in devotional service is already liberated. He's already on the liberated platform. Тот, кто занимается преданным служением, уже находится на уровне освобождения. So this is the main point which is being made with all of these different references from the Shastra, from the scriptures, to show us insignificance of liberation in comparison to devotion. И все эти цитаты, которые приводятся здесь, они лишь хотят показать нам незначительность освобождения перед величием преданного служения. Okay, maybe we'll stop here today. И сегодня мы здесь остановимся. We'll take questions. Есть ли какие-то вопросы? Кришна, Гуру Махарадж, Кришна. Сейчас я зачитаю. Преданные, они не обижаются. Но есть преданные, которые все-таки могут обижаться. Сейчас преданные легко подвержены им эмоциям. Если ты не хотел обижать преданного, но он сам обижается, бывает такое среди преданных, понесет ли тот, кто не хотел обижать, реакции за такой поступок? Спасибо. Hare Krishna, please accept my humble obeisances. All glories to Sri Prabhupada. Devotees don't take offense, but there are some devotees who may still be offended. Now devotees are easily offended by such emotions, and if you didn't want to offend a devotee, but he himself is offended. It happens among the devotees. Will the one who did not want to offend suffer the reactions for such action? Thank you. Well, it will depend what he's done. It will depend if there was any offense there, even though he may not have done it intentionally. But if he did some offense, if it was an offense, then he may suffer. И это зависит на самом деле от того, что человек сделал. Если он сделал это намеренно, то, конечно, он будет от этого страдать. It's not that you only suffer when you do offenses intentionally. You may do something without even knowing, and you can suffer for it. И не обязательно, если вы сделали что-то намеренно, вы даже можете не знать, что вы совершили оскорбление, но вы все равно будете за это страдать. There's an example that Rupa Goswami was meditating on the pastimes of Radha and Krishna. And one incident took place in that pastime, and he began to laugh about it. It was quite amusing. И есть такая история, когда Рупа Госвами медитировал на игры Радхи и Кришны, и там был один момент, над которым он начал смеяться. So at that time, one man was passing by Rupa Goswami's place, and he heard Rupa Goswami laughing, and the man thought Rupa Goswami was laughing at him. И в тот самый момент мимо проходил один человек, он подумал, что Рупа Госвами смеется над ним. So the man was not pleased that Rupa Goswami is laughing at me, he's ridiculing, because the man was very deformed, you know, he was very ugly, and man thought Rupa Goswami is laughing at me. So when Rupa Goswami tried to meditate again, he could not absorb his mind in the pastimes of Radha and Krishna.
И когда Рупа Госвами попытался снова войти в медитацию, то он не смог увидеть Радху и Кришну в своей медитации. So he wondered what was wrong. Why cannot I enter into Radha and Krishna's pastimes anymore? And then he asked his brother. His brother said, "You must have offended a devotee." И Рупа Госвами очень удивился тому, почему он не мог войти снова в игры Радхи и Кришны. Он спросил об этом своего брата, и тот ответил: "Возможно, ты оскорбил преданного." But Rupa Goswami thought, "Well, I never offended anybody. I didn't do it. I've just been sitting here, meditating, doing my bhajan. I haven't offended anybody." Но Рупа Госвами ответил: "Я никого не оскорблял. Я сидел тут спокойно и просто медитировал, занимался своим бхаджаном, никого не оскорбляя." So then he thought about it, and he understood that this man was passing, and he thought maybe somehow this man took some offense against him. И он помедитировал над этой ситуацией и понял, что этот человек проходил мимо и, возможно, принял. Возможно, оскорбился, обиделся. So he began to search out that man, and he found out the man, and then he understood what had happened, and Rupa Goswami immediately offered obeisances and begged any forgiveness, and he explained the situation. И он начал разыскивать повсюду этого человека, и в конце концов нашел его, и Рупа Госвами пал ниц перед ним и начал приносить ему свои поклоны и стал извиняться перед ним, объясняя ситуацию. Rupa Goswami explained, "I wasn't laughing at you, I was just laughing at the incident which happened in the pastime which I was meditating on." Он сказал: "Я не смеялся не над тобой, я смеялся над той ситуацией, которая произошла в лилах, на которой я медитировал." So the man forgave him. And in this way, Rupa Goswami could continue his meditation. И этот человек простил его, и таким образом Рупа Госвами смог продолжить свою медитацию. So this is a warning. We have to be very careful that we don't offend anybody, even unknowingly. И поэтому мы должны быть очень осторожны, чтобы кого-то не оскорбить даже непреднамеренно. Therefore, we always must come to devotees and offer our obeisances. Поэтому мы всегда, приходя к преданным, должны предлагать им свои поклоны. And it's very good also if you can render service to the devotees. If you're not able to beg forgiveness, then try to render personal service to them, and in this way get forgiveness. И если у вас не получается обрести прощение этого преданного, то тогда постарайтесь заняться каким-то личностным служением его и таким образом обрести его прощение. But certainly any offense in dealing with devotees can disrupt our devotional service. Но в любом случае любое оскорбление преданных разрушает наше преданное служение. Okay. Another question. Раджарани Матаджи, вот Махарадж ответил на ваши последующие вопросы, что такое оскорбление, или нужно будет их задать еще? Ну, я не очень поняла, что такое оскорбление. Улыбнуться, как преданный проходит, как-то не очень. Еще можно сказать, что такое оскорбление, и как на себе обнаружить? То есть как меняется, сразу нападает, или что из себя представляет? And what does it mean, the fans? What is it? And what reactions will be for these devotees who offended the person, and how do I identify these reactions? Well, offense means if I have them. Offense means we criticize someone on the basis of their material birth or on the basis of some past activity before becoming a devotee, or we criticize them without any proper justification. И оскорбление — это значит, что мы критикуем преданного, исходя из его рождения, либо исходя из
основываясь на какой-то деятельности, которую он совершал в прошлом, либо просто критикуя его как какую-то деятельность. And reactions which come will be that we lose our taste for hearing and chanting. И реакции, которые придут, будут заключаться в том, что мы потеряем вкус к слушанию и воспеванию. And we become critical of other devotees. We begin to find faults in other devotees. И мы начнем критиковать других преданных, начнем искать в них недостатки. Instead of seeing good, we only see bad, and we all our time is spent talking bad things. Вместо того, чтобы видеть что-то хорошее, мы будем видеть какие-то плохие вещи и все свое время тратить на обсуждение всего всех этих вещей. And sometimes, because of offenses, the reaction can be that we lose the taste for being with devotees, and we gradually give up Krishna consciousness. И иногда из-за оскорблений мы теряем вкус к общению с преданными, и в конце концов бросаем сознание Кришны. So very important for us to be careful in dealing with devotees. Поэтому нужно быть очень важным в общении, очень осторожным в общении с преданными. So Lord Chaitanya says, offer all respects to others and don't want any respect for yourself. Господь Чайтанья говорил, что выражайте свое почтение, всегда выражайте свое почтение другим, не ожидайте почтения к себе. Yes? Next one? Oh yeah? Is Vrajarani happy enough? Is that enough for her? Vrajarani Mataji, вы удовлетворены таким ответом? Yes. И больше Кришна. Yes, thank you very much. Мари Матаджи. Можно вопрос, да, задать? Да, да. Или очередь там не было. Вот вы, да, сейчас вы как раз задаете. Спасибо. Хари Кришна. Примите мои поклоны. А у меня такой вопрос, вот согласно вот этого вопроса, который был до этого. А если вот сотрудничество между преданными, и мы абсолютно несовершенны и оттачиваем свои качества, и приходится говорить о недостатках в служении или еще о каком-то моменте, вообще это можно говорить, или мы должны терпеть и не обсуждать этот момент? Хари Кришна. If there is, for example, such kind of situation that that we used to say about some mistakes in devotionals in the service, for example, or something like this, should we say such kind of things, or we just need not to say them? What we should consider is this: our responsibility. Are we in charge? Are we in that position that we are responsible for what's happening? Здесь мы должны понимать, является ли это нашей обязанностью указывать на это, то есть является, занимаем ли мы такое положение, которое позволяет нам делать такие замечания. If we're not in a managerial position, if we're not a person in a position of authority, then it's better just to keep quiet. И если вы не занимаете, допустим, позицию менеджера или какого-то авторитета, то лучше промолчать. And so, how to do things properly by your own example. И просто показать, как делать вещи должным образом, просто своим собственным примером. But somebody is doing something, they may not be doing it properly, may not be doing it very well, but at least they're doing something. Да, может быть, люди делают что-то не самым лучшим образом, неправильно или еще как-то, но, по крайней мере, они это делают. And if we're only just watching and criticizing, it's not good. Если мы будем просто смотреть и критиковать, то это не очень хорошо. So if you see somebody doing something wrong, then better you try to do it and do it properly and show them how it should be done. И если вы видите, что кто-то делает что-то не так, то просто сделайте это сами и покажите свой пример. Because it's not your position to point out the faults in other people's service. They won't like it. They'll take offense.
поскольку это не является вашими обязанностями, это не входит в обязанности вашего положения указывать на недостатки людей в их служении, и они могут просто обидеться, оскорбиться. Rather, you should tell people you're serving Krishna so nicely. Please bless me that I can also develop a taste to do devotional service. Просто лучше говорите им, вы так замечательно служите Кришне, пожалуйста, благословите и меня, чтобы я смогла развить вкус к преданному служению. It's the job of the spiritual teacher to find the fault. It's not the job of every devotee. Every devotee should see the good in other devotees. И на самом деле это работа духовного учителя — видеть недостатки в преданных. Сами же преданные, в чем заключается их работа? Это в том, чтобы видеть в преданных достоинства. The spiritual teacher will see faults because he knows he has many faults himself. Therefore, he can see faults in others. И духовный учитель может видеть недостатки в других людях, поскольку у него у самого множество недостатков, поэтому он может видеть их в других. So, unless you're a teacher, unless you're an authority, don't try to instruct. И если вы не являетесь духовным учителем или не являетесь каким-либо авторитетом, тогда не пытайтесь давать наставления. And sometimes the best way, if you are a teacher and you are giving, the best way to instruct is to instruct everyone, not just one person. И лучшим способом, если вы являетесь духовным учителем или авторитетом в этой области, то вы должны давать наставления не конкретному человеку, а множеству людей. Instead of directly going to one person and saying, you did this wrong, you want to point out in an assembly of devotees that sometimes people do like this, and this is not correct. And don't mention anyone in particular. То есть вы не должны, допустим, подходить к человеку, конкретному человеку, и говорить ему, ты сделал вот это неправильно, нужно делать так и так. Вы вместо этого вы должны в обществе преданных сказать, что иногда преданные поступают так-то и так-то, и нужно делать так-то и так-то. То есть вы не ассоциируете, не говорите это конкретному человеку. If you mention someone in particular, then they will take offense. They won't like it. То есть если вы скажете все это будет какому-то конкретному человеку, то есть будет ясно, кого вы имеете в виду, тогда он может очень обидеться. We like to take instruction from our teacher, from our guru, but we don't like to take instruction, we don't like to hear from our God brothers and God sisters so much. Нам нравится принимать наставления от своего духовного учителя, но мы не любим, когда нас учат наши другие преданные, либо наши духовные братья или сестры. Okay. Next question. Да, спасибо. Спасибо большое, Хари Кришна. Thank you very much. Марина Матаджи, ваш вопрос. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Все слова Шили Прабхупаде. Это Марина Матаджи из Китая, город Санья. Вот такой вопрос. Каким должно быть правильное настроение при молитвах Кришне? Как правильно сформулировать свое духовное желание, чтобы стать правильным преданным и думать только то, что хочет Кришна? Спасибо, Хари Кришна. Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. It's Marina from Sanya. The question is like this. What should be the right mood when now we pray to Krishna how to formulate spiritual desires correctly in order to become a proper devotee and do only what Krishna wants? Can you say this again? What should be the right mood when we pray to Krishna, when we pray to Krishna, how to formulate spiritual desires correctly in order to become a proper devotee and do only what Krishna wants?
Okay. So we have to be guided by the association of devotees. В данном случае нас должно направлять и наставлять общение преданных. You have to, in the absence of association of devotees, then you can take shelter of Srila Prabhupada's books. Если у вас нет возможности общаться с преданными, тогда вы можете принять прибежище в книгах Шрилы Прабхупады. Everything is there in Srila Prabhupada's books, but we have to also, we need also some clarification of some points. В книгах Прабхупады есть все, но в некоторых смыслах нам нужны какие-то прояснения, уточнения. So that personal association with the devotee can be very powerful and very purifying. Поэтому общение с преданными, оно может быть очень могущественное и очищающее. We have to hear about Krishna, and we have to be willing to hear for a long time. И мы должны хотеть, желать слушать о Кришне достаточно продолжительное время. And in the course of hearing, you have to put relevant questions and increase your understanding. И в процессе этого слушания вы должны задавать вопросы, чтобы усилить свое понимание. Of course, it's very important that we try to strictly follow the regulative principles. Конечно, очень важно, когда мы строго следуем регулирующим принципам. Now, sometimes people are in difficult situations in this matter. They find it very difficult to keep the regulative principles. Иногда люди находят следование регулирующим принципам очень сложным делом. So in that condition, we have to lament. We have to feel ourselves very fallen and unfortunate. И если такое случается, то мы должны об этом очень скорбеть, и мы должны чувствовать себя очень падшими, недостойными. Of course, we may blame other people. They may say, well, you know, it's not really me, but it's, you know, my husband or like that, you know, and they caused me, they forced me to engage in activities which are not religious. Конечно, мы можем сказать, что, допустим, но это на самом деле не я, это вот все мой муж, он заставил меня заниматься той деятельностью, которая не является слишком религиозной. But we should understand that our situation, our family life is there. This is our karmic situation. Krishna has placed us in this situation according to our karma. Но мы должны понимать, что вся эта семейная жизнь — это кармическая ситуация, и Кришна поместил нас в эту ситуацию в соответствии с нашей кармой. We should lament that I'm struggling with my karma that has put me into so much difficulties. И мы должны сокрушаться о том, что мои собственные действия, моя карма, именно такая, она помещает меня в такие сложности, в сложные ситуации. But we should be determined that no matter what, I'm going to go on with my Krishna consciousness. Но при этом мы должны понимать, что бы ни происходило вокруг, я должен продолжать свое сознание, идти в сознании Кришны дальше. I'm going to continue to chant, I'm going to absorb my mind in hearing the pastimes of Krishna more and more. Я должен продолжать повторять и воспевать
и погружать свой ум в игры Кришны больше и больше. And let me go on suffering for all my sins, what I've done in the past. И пусть я пройду через все эти страдания, которые являются плодами моих прошлых греховных поступков. But let me just have that opportunity that I will never forget your lotus feet and I will continue to engage in your devotional service. Но пусть у меня всегда при этом будет возможность заниматься преданным служением и никогда и всегда служить твоим лотосным стопам. Никогда не забывать о них. So this should be the mood of a devotee, that he considers his situation, that whatever suffering is there, it's his karmic reactions. И таково должно быть ума настроение преданный, который понимает, что все страдания, которые приходят к нему, являются кармическими реакциями. So he asks Krishna, let me just go on, let me tolerate these sufferings, but let me continue to engage in hearing and chanting. И мы просто должны просить Кришну о том, что помоги мне пройти эту ситуацию, и при этом позволь мне продолжать слушать и воспевать. One day I'll have the opportunity to fully engage myself in your devotional service. Чтобы в один прекрасный день у меня появилась возможность полностью окунуться в преданное служение тебе. I know my karma is not eternal, so just let me finish off this karma and let me just engage myself in your devotional service. Да, я знаю, что моя карма не вечна, и пожалуйста, позволь этой карме закончиться и погрузить себя в преданное служение тебе. Like that. Вот таким образом. Кришна, спасибо большое. Thank you very much. Матаджи Лена, ваш вопрос следующий. Харе Кришна, дорогие преданные Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. Такой вопрос. Сейчас есть преданные, которые помогают достичь каких-то материальных целей путем разных методик. Так как преданные хотят быть успешными, счастливыми, стоит ли обращаться за такими методиками к преданным или не тратить время и деньги, а уделить внимание другому? Спасибо. Now there are a lot of devotees who help to achieve some material goals through various methods. Because devotees want to be successful and happy. Should they apply for such methods or not spend time and money and pay attention to them? Well, and the second question, how to find peace of mind. That everything that you need will come by itself. So the first question, you have to consider that your goals which you're trying for, are they something which you can use in Krishna consciousness? The first question is, there are a lot of devotees who help to achieve some material goals through various methods. Because devotees want to be successful and want to be happy. And should I apply for such methods and not to spend time and money and pay for attention to such kind of things? Well, you have to consider if these goals are something which can really help you in your devotional service. И ответ на первый вопрос, то есть вы должны понимать, поможет ли достижение этих целей вам в преданном служении. You don't want to go off track. You want to remain on the path of devotional service, cultivating Krishna consciousness. Вы должны всегда оставаться на этой дороге, на этом пути,
преданного служения, пытаясь оставаться в сознании Кришны. Other devotees may try to allure you and take you away from the path of cultivating Krishna consciousness and encourage you in different material goals. That's not bhakti yoga. И другие преданные могут пытаться вас увести от этого пути в другую сторону, но это не является бхакти-йогой. You should be satisfied to engage in Krishna conscious activities, bhakti yoga. Don't go away. Just remain Krishna conscious. Вы должны находить удовлетворение в бхакти йоге в сознании Кришны. И, пожалуйста, не сворачивайте, не уходите в другую сторону, оставайтесь здесь. Sometimes devotees are thinking that, well, I need this, I need to change that. They want to make material adjustments, and they think it will improve their Krishna consciousness. И иногда преданные думают, ну, я сделаю это или я сделаю то, и какие-то отрегулирую какие-то свои материальные вещи, это поможет мне в сознании Кришны. But we should understand Krishna consciousness does not depend on any material situation. Krishna consciousness is independent. Но мы должны понимать, что сознание Кришны не зависит от какой-то материальной ситуации, оно независимо. Krishna consciousness is not going to change just because you change your material circumstances. И сознание Кришны не изменится только потому, что вы измените какие-то свои материальные обстоятельства. Just like you may leave the town you're living in and go to some other place, but your same karma will be there. The karma's not going to change. Вы можете, допустим, переехать в другой город, но ваша карма не изменится и будут происходить те же самые вещи. We want to change the karma, we have to surrender to Krishna. Если мы хотим изменить нашу карму, мы должны предаться Кришне. So, just like by taking up devotional service, then that will remove all the karma. That will change all, take away all the karma. Преданное служение именно является именно тем, что заберет всю нашу карму. So be cautious. I urge you to be very careful about being attracted to some other kind of material goals, material objectives. It's just a deviation. Пожалуйста, будьте очень осторожны в привлечении к каким-то другим целям или объектам. Это просто отклонение. Mm-hmm. The second question, what was it? The second question was how to find peace of mind, that everything that you need will come by itself. Well, that requires faith in Krishna consciousness. You have to cultivate more faith. И второй вопрос, как обрести спокойствие, что все, что нужно, придет само собой. И Гуру Махарадж говорит, что для этого вы должны развить веру. Some people, they're thinking about astrology, that by astrology we will know better what is our future. Некоторые люди думают, что если я буду знать, что там будет происходить астрологически, то тогда я буду лучше знать о своем будущем. But a devotee he puts his faith in Krishna, not in destiny, but in Krishna. Но преданный верит в Кришну, а не в судьбу. So the stronger one's faith is, then the more you will have peace, the more you will be understanding and convinced that whatever happens is Krishna's arrangement. И чем сильнее ваша вера, дорогие преданные, посмотрите, у кого-то включен микрофон, спасибо. И чем сильнее ваша вера, тем больше вы будете понимать, тем спокойнее вы будете относиться к тому, что происходит вокруг.
Вы просто будете понимать, что это все устроил сам Господь Кришна. People often ask how to strengthen our faith. We can strengthen our faith by association, good, strong associating with people who are faithful. И люди часто спрашивают, как усилить свою веру, и мы это можем сделать благодаря общению с теми людьми, у которых эта вера сильна. And we also can strengthen our faith by following the process strictly as given by Srila Prabhupada. И также мы можем усилить свою веру благодаря строгому следованию процесса, который дал Шрила Прабхупада. If we follow everything carefully, the different rules and regulations, then you will become more faithful. You will feel the change in body and in mind. И если вы будете следовать всем правилам и предписаниям, которые дал Шрила Прабхупада, то тогда вы почувствуете изменения в теле и в уме. So we encourage you, be patient and be steadfast. Try to follow faithfully, strictly. И поэтому мы воодушевляем вас быть более терпимыми и идти строго следовать намеченному пути. Yes? Okay, Hare Krishna, thank you very much. Hare Krishna. Any other? Yes, Александр, вы зададите свой вопрос сами? Или прочитайте? Следующий вопрос из чата от Александра Прабу. Что делать, если этот преданный, даже если услышал замечание в обществе преданных, все равно не меняется? What if the devotee does not change even if he has heard this remark in the society of devotees? He does not change. Yeah. Even if somebody says about his mistake, he did the mistake. Uh-huh. Well, what to do? We don't do anything. It's not our responsibility. We're not the manager, we're not the authority, we're not his guru. Ничего делать не надо, это его ответственность. Мы не являемся менеджерами или гуру или каким-либо авторитетами. But better to keep some distance, don't get too close to such a devotee. Просто пытайтесь держаться на расстоянии от такого преданного. Yeah, don't associate closely with such a person. Просто не общайтесь с этим преданным очень близко. But respect him from a distance. Просто выражайте ему почтение на расстоянии. He's having some problem accepting instruction. He needs some good guidance, good association. Просто необходимо какое-то правильное. Тот, кто будет руководить им должным образом, правильное общение, хорошее общение. He needs to find someone who can inspire him more in the process of Krishna consciousness. И в конце концов он найдет того, кто будет больше всех воодушевлять его в процессе сознания Кришны. So, but be happy, somehow he's come to Krishna. Even though he is not very obedient, but still he's come to Krishna. Но вы должны понимать, если человек пришел в сознание Кришны, да, если он даже и не особо чему-то следует, но тем не менее он проявляет какое-то смирение. So he's a fortunate soul because he's come to Krishna.
he's still, you know, he's not cooperative, but he can be changed in time. И этот человек является удачливой душой, поскольку он пришел к Кришне, да, возможно, он не слишком сейчас стремится к сотрудничеству, но тем не менее он придет к этому, поскольку для этого нужно время, он изменится. We have to be patient and just encourage. Мы просто должны быть терпеливыми и просто воодушевлять людей. We don't want to drive him away from Krishna consciousness. That's very wrong. Мы не должны увлекать таких людей в другую сторону, подальше от сознания Кришны. Это очень неправильно. Yeah. Any other question? Харе Кришна Матаджи, вы зададите свой вопрос. Ну хорошо, давайте я сама прочитаю. Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Если у преданного нет прогресса в течение многих лет, если он не может разобраться со своими анартхами, если он очень зациклен на себе и своих проблемах и даже задает одни и те же вопросы в течение многих лет, означает ли все это, что ему не хватает веры в Кришну? И как ему в таком случае эту веру обрести? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. If the devotee doesn't make progress for many years, if he cannot deal with his anarthas, if he is very fixed on himself and his problems and even asks the same questions for many years, does this mean that he lacks faith in Krishna, and how can he find this faith in this case? Well, it may mean that he's lacking faith in Krishna. It may just mean he's not very intelligent. He's not able to understand what he's been instructed. Это не значит, что у него может нет веры в Кришне. Это может означать, что просто он не очень разумный. Он не понимает, что делать с наставлениями, которые ему были даны. It may be due to his own weakness and inability to control his mind and senses. Это может быть в результате его каких-то слабостей, его собственных слабостей и невозможности контролировать свои умы, чувства. And it may be due to his attachment to sense gratification, that he doesn't follow strictly. Возможно, он слишком привязан к какому-то чувственному удовольствию, он поэтому не следует всему строгим образом. So, there are devotees at all different stages in Krishna consciousness. Таким образом, есть преданные, которые преданные находятся на различных уровнях преданного служения, сознания Кришны. Some people come, and you know they're happy just to be there, just to somehow be around the devotees, even though they don't follow. Например, приходят некоторые, кому просто нравится быть рядом с преданными, они хотя ничему и не следуют, просто им нравится быть рядом. They don't have a big strong commitment to Krishna consciousness. У них нет такого, знаете, большого какого-то больших каких-то обязательств или большой решимости в сознании Кришны. So we have to understand everyone's position, where they're at, and you know, just try to encourage the people, the find proper association with people who are more serious and more convinced on Krishna consciousness. И мы просто должны общаться. Микрофон, дорогие преданные, спасибо. Мы просто должны уделять внимание тем, кто более, расположен к сознанию Кришны, кто более вовлечен и убежден здесь.
и отдавать им больше внимания. Шрила Прабхупада used to say, Krishna consciousness is not for lazy people or crazy people. So if he's either lazy or crazy, then maybe he shouldn't be there. И Шрила Прабхупада говорил, что сознание Кришны не для ленивых людей и не для сумасшедших людей. Если человек является таковым, то, возможно, он должен быть в этом обществе. But if he's just a casual visitor, somebody who comes once a week to the temple, then it's not a problem. Но если он является просто посетителем, просто гостем, он приходит там раз в неделю, то это не является каким-то не является какой-то проблемой. We have to see how much he's involved in Krishna consciousness. Мы просто должны посмотреть, насколько он вовлечен в сознание Кришны. He's living outside, he's not coming to temple often, comes once a week or something, comes for the Sunday program. Yeah, what can you do? You can't do much to help him. Если он живет вне храма и приходит, допустим, на воскресную программу раз в неделю, то и не может делать что-то. Что вы можете еще сделать? Вы ничем не сможете ему помочь. But some merciful person may try to engage him. Но какие-то очень милостливые личности могут попытаться вовлечь его в деятельность. Try to get everyone to do some service for Krishna. Просто пытайтесь, чтобы каждый что-то делал в служении Кришне. If he's willing to do some simple service, then he can be helped. But if he won't do service, then useless. Если этот человек желает заниматься хотя бы каким-нибудь даже незначительным служением, то в этом будет его прогресс, а если он не хочет заниматься ничем, то тогда все это бесполезно. So we always need volunteers. We're always looking for people to volunteer to do something, to clean the temple, to wash the pots, to make ghee wicks, these kind of services. И мы всегда должны искать вот этих вот желающих, которые имеют желание волонтеры, скажем так, заниматься каким-то служением, помыть полы или еще что-то. So devotee has to be expert in engaging others, finding means somehow or other to get people to do something for Krishna. И таким образом преданный должен стать экспертом, чтобы уметь вовлекать других в служение Кришне тем или иным образом, находить к этому средства. And maybe nobody ever took an interest in the person. Nobody ever thought to instruct him or guide him or engage him. So he never advanced. И, возможно, would you repeat the first part of the sentence? I said, it may be no one ever took an interest in him and thought to guide him. И, может быть, возможно, даже никто не будет испытывать никогда к этому человеку никакого интереса и не будет вести его. We have people like that. They come to the temple and nobody ever bothers about them. Nobody ever talks to them. No one ever tries to engage them. У нас есть такие люди в храмах, которым по отношению, на которых никто не обращает внимания и не пытается как-то вовлечь их в деятельность. So it takes the mercy of a devotee to give devotion to others. Поэтому принимайте милость преданных, которая заключается в том, чтобы раздавать преданность окружающим. Mm-hmm. All right. Is today the first day of Kartik, or is it tomorrow? Here is today. Today? Okay. Yeah, today is Purnima. Today is Purnima, okay. Yeah.
So very auspicious time, the beginning of Kartik. We encourage all devotees, take advantage, try to do carefully hearing and chanting, and try to offer a lamp to Lord Damodar every day. И Картика, сегодня началась Картика, это очень благоприятное время, и мы хотели бы, чтобы все преданные в этот период больше слушали и воспевали, и предлагали каждый день Господу Дамодаре фитилек. This month is very dear to Srimati Radharani. Kartik is the name of this month, and Kartik is one of the names of Srimati Radharani. И Картика — это месяц, который очень дорог Шримати Радхарани. Картика — это название месяца, а также одно из ее имен. So she personifies pure devotional service. И она олицетворение чистого преданного служения. So we want to also pray for the mercy of Srimati Radharani during this month, that we can also develop some taste for devotional service. И поэтому в этом месяце мы все молимся Шримати Радхарани, чтобы развить вкус к преданному служению. So we want to sing the Damodarasikam song, offer the light to Lord Damodar. Все мы поем молитву Дамодараштики и предлагаем огонек Господу Дамодаре. And very faithfully chant and do devotional service. И с великой верой делаем, воспеваем и занимаемся преданным служением. Okay. Is there any other question or comment? Есть еще какие-то вопросы? No questions, Guru Maharaj. Okay, so we'll finish here today. Let everybody go. Сегодня мы здесь остановимся. So we thank all the devotees for participating. Спасибо всем преданным большое за участие. Thank you for joining and for all your questions. Спасибо всем большое за ваши вопросы. And we pray Lord Krishna will bless you all to have an auspicious month here for the month of Kartik. И я буду молиться Господу Кришне о том, чтобы вы все замечательно провели этот благоприятный месяц Картика. Okay, so thank you very much, Tatiana, for your translation. Спасибо всем большое. Okay, Srila Prabhupada ki. Go back to Vrinda ki. Bhakti Vrindavanashi Maharaja ki. Hare Krishna. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna.